Всем привет, друзья! С вами Фокси, и мы сегодня с вами поиграем в очень забавную игру Flapping Online. Это то есть те самые птички, только в онлайн. есть 4 уровня. Обычный, ну, то есть начинающий, <coughs> эм, потом просто игрок, то есть лучше начинающего, про э, и элитный. У меня уже была эта игра, и у меня уже был, э, была птичка элитная, но сейчас я ее тогда уже удалила и теперь опять хотела скачать. Сейчас у меня, то есть, не начинающий, не новичок, а просто игрок. И, как видите, такой скин. Да, здесь скины покупают. И, как видите, сверху написано Fogo 01. Это, то есть, некий игрока, который побил рекорд всех игроков. И справа сверху есть секунды, то есть, сколько нам осталось еще играть. То есть, мы можем здесь устраивать дуэль. Как видите, уже есть Джана, это, то есть, игрок настоящий. И, о, сейчас у нас с ней дуэль. Или с ним, не знаю. Короче, о, ну я, я побеждаю в дуэли. Так, вообще у меня именно в этой игре на телефон, ну вообще, когда скачала, у меня 49 это рекорд, а когда в прошлый раз, когда у меня был, у меня 70 рекорд был. Но это за всю игру. <связь> а. Так, ну вот у нас первый этап закончится. Так То есть э, я могу попить рекорд То есть сверху, ну не очень сильно Вы видите, что идет счет Вы спросите, что это Я вам отвечу, что это очки, которые вы зарабатываете за прыжки то есть уже 10 очков. Um, он уже побил ли рекорд какой-то 3-3, 3-3, 4-4, короче. Um, и он побил рекорд, у него 20. Можно еще побить рекорд, и вы, ваш ник будет там стоять. Извиняюсь. Так. Ну, короче, уже 30. Фога 0.1 опять этот. С Бразилии он. Там, да, там видны, видны страны. И мою страну может, можно увидеть, если я побью рекорд. Я думаю, вы знаете, какая моя страна. Говорить не надо. Я пока что буду молчать, чтобы вам было интересно э, смотреть. Я думаю, меня слышно, да? <связывая> <связывая> Это... Ютубе что-то. Сейчас посмотрим. Сейчас. Так, вот у чувак. Вот. Видите, чувака? Этот и есть побил тот, кто побил рекорд. Да, у него может быть такой скин, это то есть купля... Покупать нужно. Не за реальные деньги, а за деньги, то есть за поинты в этой игре. Мани, мани, мани. Так. А что нам пришло? А, ну ясно. Блин. Как вы видите, уже осталось 2 минуты. Я вам скажу, что Ну ровно 2 минуты. Уже нет. То есть, кто не кто забыл, где время показывается. Справа сверху, в правом углу. Да я напоминаю, если что. Как вы видите, мы можем увидеть человека Габвиг, короче, Габвиг какой-то. Да, да, здесь же разные страны. Вот и имена, ну как бы ники у них странные, то есть разные. Ну я думаю, что у них же свои понятия ников. Вот, например, в нас у нас какой-то там, например, Декстер, я не знаю. Ну просто часто, часто имя, то есть выбирают Декстер. А у них какой-то свой. Короче... Да ⁇ -мо ⁇ Мы можем видеть 3, 3, 4, 4. О, вот дуэль. У него, он набрал 20. Ну <coughs> не знаю, сколько я набрал. Но я набираю. Ну oh, фак. Давайте доиграем вот этот матч. Я заканчиваю на этом. Давайте еще два раза сыграю. Если я не разговариваю, я лучше играю. Ладно, последний раз играем. И эта игрушка в Плеймаркете бесплатно можно скачать ее. Ладно. Всем спасибо за просмотр, ребята. Если вам понравился этот видеоролик, тогда не забудьте подписаться на мой канал, поставить мне эту, этому видео ролику лайк ну, и оставить свой коммент, конечно, я на него отвечу. Ну и всем удачи, всем пока.